Всем доброго времени суток. Меня зовут Лилия Уланова. Я хотела показать готовый камин, потому что проводок у нас на гирлянде висел сверху. Вот сейчас я его убрала под вязание. То есть вот, ну его видно, конечно, если присматриваться. Вот хочу вам показать. То есть сейчас он спрятанный под вязание. Хорошо достаточно смотрится. И вот здесь он выходит между досками. Заправленный он сейчас. И дальше он у нас выходит в окошко. Так, вот проводок выходит в окошко. И дальше там вот у нас солнечная панелька. Смотрится хорошо сейчас. Особенно вечером, когда фонари зажигаются. Всем рекомендую использовать такой способ.